Как переобувается Владимир Соловьев? Обсуждается ли возможность возврата Крыма России? Да не дай бог. Этот день мы приближали как могли. Крым и Севастополь снова в составе России. Почему нельзя возвращать Крым? А почему Крым? Почему не Финляндию? Она тоже была наша. Историческая справедливость восторжествовала. С какого момента истории мы будем считать, что можно, что нельзя? Вот какой момент мы устанавливаем? Если мы говорим, мы устанавливаем момент, когда был Хрущев, почему Хрущев? Это праздник не только для всех крымчан и россиян. Крымчане как раз против.